экс-премьер Российской Федерации Михаил Касьяна. Михаил Михайлович, я рада приветствовать вас в нашем эфире. Да, здравствуйте. Будем говорить, куда же движется российско-украинская война, учитывая все последние заявления, которые, собственно, исходят от новой администрации Трампа и со стороны Кремля также. Вот известно, что Трамп отказался назвать Владимира Путина диктатором. Он говорит, что он, он не относится к этим словам легкомысленно. Это все происходило на, на общем брифинге с президентом Франции Эммануэлем Макроном. И Эммануэль Макрон, даже есть видео, знаете, так в этот момент перестал улыбаться. При этом Владимира Зеленского Трамп называет диктатором, а Владимир Зеленский говорит, что он на это не обижается, потому что себя таковым не считает. Скажите, пожалуйста, по вашему мнению, Трамп и Путин, они сегодня плывут в одной лодке? Трамп хочет помочь Путину слить Украину? Думаю, что нет. Я хочу верить в то, что те действия и та риторика, риторика не очень приятная со стороны президента Трампа, конечно, но эти, эти высказывания все связаны с тем, что Трамп хочет завлечь Путина за стол переговоров. Вопрос в том, что у президента Трампа и у Путина совершенно разные цели. Если президент Трамп хочет принудить Путина и Зеленского сесть за стол переговоров и обсуждать мирный договор или хотя бы соглашение о перемирии, то у Путина совершенно другое представление, другое желание. Он хочет обсуждать не с Зеленским, которого он считает и повторяет все время, что он нелегитимен и так далее, а он хочет садиться вместе за стол с Трампом и на двоих обсуждать судьбы мира там уже между, между какими-то строками, значит, и украинский, как он называет, украинский кризис. И вы видите, значит, встреча в Риаде фактически продемонстрировала именно такой настрой, такое указание Путина. Его представители говорили о посольствах, об экономическом сотрудничестве, о что там вообще там о понимании, что мы слышим друг друга и так далее, и так далее. И было там решение, или как договорились, о создании рабочей группы, группы по переговорам по украинскому, как они называют, кризису. И вот сейчас Лавров, по-моему, сказал, что следующая встреча будет на уровне департаментов МИДов. То есть начальник департамента какого-то из Госдепа и начальник департамента МИДа. Это будет длинная история, бала-бала, это будет месяцами длиться. Это тактика, которую выбирал, выбрал Путин. Трамп, наоборот, он хочет как можно быстрее достигнуть договоренности. Поэтому, поэтому значит, сейчас ситуация такая, что пока никаких решений не принято, но я с вами соглашусь, что стилистика, которую американский президент применяет, она, ну, конечно, в международном дипломатической практике, конечно, неприменима, скажем так, и она обижает не только президента Зеленского, но и всех европейских лидеров. Но Зеленский правильно говорит, нужно как бы вот, ну, потерпеть, значит, и думаю, что думаю, что э, какой-то результат может быть достигнут. То есть получается, что это можно считать такой некой тактикой со стороны Трампа и его администрации, ведь ранее в Кремле даже говорили, они были тоже якобы обеспокоены и удивлены такой жесткой критикой в адрес Владимира Зеленского и считали, что это все, возможно, какая-то ловушка. То есть Трамп может в ловушку тогда завести Путина? Но ну, если вы называете это ловушкой, то я думаю, что он действительно хочет его всячески поощрять. Конечно, он перебарщивает с этими поощрениями, Например, отказываясь называть там, его преступником или агрессором, да, и привлекая, обещая его вернуть в семерку. Значит, да. Конечно, это уже перебор полный, значит, да. но все остальные высказывания, ну, они, это именно, по крайней мере, я так это читаю. Это заманивание Путина к реальным переговорам. Путин сегодня не имеет никакого желания делать какие-либо уступки. Он уже получил от представителей Трампа фактически контроль над территориями, значит, да, территориальная, территориальная значит, целостность Украины значит, уже отдали до начала переговоров, так же, как и вступление в НАТО. Но это, я думаю, что это вопросы все равно не из завтрашнего дня, поэтому ну, мы все понимаем, что в мирном договоре завтра эти вопросы решаться не будут. Поэтому я думаю, что это тоже сейчас не так важно и сильно травматизировать ситуацию вокруг этих двух вопросов. Я имею в виду восстановление полностью Украины там, границы 91 года и потенциальное вступление в НАТО. Это вопросы снова будущего. Поэтому, поэтому сегодня я думаю, что по-прежнему считаю, что есть возможность. Достигнуть, достигнуть договоренности, но не в ближайшие месяцы, поскольку Путин не готов сейчас к каким-либо уступкам, каким-либо переговорам. Сейчас он будет требовать только одно, чтобы э, мирный договор был на его условиях. И он, вы видите, все время вспоминает про Стамбульское соглашение, которого никогда не было, это предложение России, были, значит, да, там, вы помните, там вещи, которые связаны были и с сокращением вооруженных сил, и, так сказать, прекращением военной помощи, значит, Украине. Ну и плюс, конечно, Путин будет требовать самого главного, это снятие санкций, немедленного снятия санкций. Поэтому сегодня, сегодня никаких уступок и никакой позиции, скажем так, для справедливого мира, значит, Путин вообще не демонстрирует и не собирается делать. Уитков говорил, что, в, возможно, будущий мирный план, как раз стамбульские соглашения могут как бы, стать ориентиром. Это так, капитуляция Украины будет по факту означать. Ну, вы знаете, значит, что когда это в 2022 году там вопрос был, что вернуться быстро к границам или там, к линиям, которые были до вторжения, то есть до 24 февраля это было главное условие. И, и тогда э, украинская сторона, как я понимаю, обсуждала вокруг этого. Все хотели остановить войну немедленно. Поэтому тогда значит, начали обсуждать. Но никаких договоренностей, как я понимаю, никогда не было. И называть это соглашениями, конечно, это ну, мне кажется, э, неправильно. Поэтому, поэтому да, то, что сегодня требует России, конечно, это условия капитуляции. Путин все время это повторял в течение трех лет, и он пока ничего не поменял, ничего нигде не смягчил свою позицию. Михаил Михайлович, я не могу вас также еще не спросить еще одно от заявления представителя Трампа Уитков, о которой говорит, собственно, о том, что войну в Украине спровоцировали, и, возможно, не россияне. И он упоминает, как бы, слова Владимира Зеленского, да, о вступлении в НАТО, которые, собственно, звучали накануне полномасштабного вторжения. Как это все расценивать? Это снова таки вот такая вот, скажем так, дипломатическая игра и как бы заигрывание с Путиным. Ну, как бы они говорят то, что он хочет слышать, или как это понимать? Но я думаю, что просто этот представитель президента Трампа, значит, он, ну, просто он его друг, значит, он, конечно, неподготовленный человек и может быть делать неосторожные заявления. Конечно, конечно, Такие, такие, такие вещи, значит, как спровоцирование войны, но ну, это чушь полная, мы знаем все прекрасно. Война, агрессия Путина была ни с чем не спровоцирована. И никакое вступление НАТО не является для Путина главной, главной проблемой. Балтийские государства вступили в НАТО? Вступили. Финляндия вступила в НАТО? Вступила. Швеция вступила? Ничего этого не беспокоит. Его беспокоит другое, что украинский народ очень близок по своему менталитету к российскому народу. И если украинский народ будет строить свое демократическое государство на европейских принципах, то для Путина это будет большая проблема для удержания власти внутри. Поскольку россияне будут говорить: Украина процветает и все хорошо у нас, все сжатие вообще пространства мы не можем не ни, ни, ни пикнуть, ничего там, так сказать, не сделать. Значит, там, да? Поэтому это вопрос удержания власти, существования независимой Украины. Это для него главное. А формы ее существования, это разные, там, НАТО, ЕС и так далее, и так далее. Это уже, это уже так сказать, элементы независимой и процветающей, или строящей процветающей страну э, Украины. Это главная проблема. Поэтому поэтому э, говорить о спровоцировании войны, ну, это просто вообще ну, ровно наоборот. Понятно, что это не надо воспринимать. Я воспринимаю это дело не как часть дипломатической игры. Мне кажется, что этот представитель, значит, он просто, ну, слышит, разговоры, значит, и вот свои такие суждения, суждения делать. Не надо это принимать, мне кажется, всерьез. Другая тема есть, это то соглашение по ресурсам, по использованию украинских редкоземельных металлов. Я, так сказать, не видел самого соглашения, и то, что мы видим, вот эти все Объяснения, которые звучали, они звучали, так сказать, очень, что это несправедливо, там, грабеж и так далее. Но вот я прочитал интервью министра финансов, нового министра финансов, секретаря, как он называется, трежера секретаря, э, э, да, и он, он по-моему, в газете «Wall Street Journal. И там он четко говорит, и именно для этого говорит, что неправильно все понимают наше предложение. Изначально это было, конечно, предложение президента Зеленского. Трампу, сделанный в сентябре прошлого года. И мы, говорит министр финансов, мы предлагаем это сделать, создать фонд. То есть мы, Америка не будет владеть ресурсами никакими, не будет владеть значит, природными ресурсами Украины. Но будет контролировать этот фонд. Он будет контролировать фонд. Это главное. Это да, это может звучать неприятно, но это никакой не грабеж. Это своего рода Своего рода новый план маршала для Украины. Только план маршала для Европы был, да, в 1947 году, значит, а это будет план Трампа для Украины. И идти на это, что он будет управляться американцами или контролировать и управляться. Но мне кажется, что это в принципе, с учетом тех разрушений, которые сегодня в Украине есть, 30% экономики разрушено, я думаю, что это, в принципе, приемлемая вещь. Это никакой не грабеж населения, а это просто помощь в управлении, потому что, я так понимаю, американцы хотят быть уверены в том, что инвестиции будут сделаны правильно, и средства, которые правительство Украины будет получать от использования природных ресурсов, будут тратиться верным образом, прозрачным, чистым, значит, и так далее. Поэтому, поэтому, я прочитав это, интервью министра, значит, по-другому теперь отношусь вот к этому, э, скажем так, сказать возможному соглашению между Украиной и США по использованию природных ресурсов. Это такой шаг, значит, глобального характера. Значит. Мы хотим восстановить Украину, и если это такой интерес проявится у американской стороны, у президента Трампа, то и поддержка военная сейчас. Это же вопрос будущего использования природных ресурсов, то э, э, если в будущем будет такой позитив, или будет ощущение, и будет соглашение о будущем позитивном развитии, о восстановлении страны таким образом, то сегодня тогда позиция Трампа будет совершенно проукраинской. Он будет хотеть быстрее завершить войну на условиях Украины. Для того, чтобы вот это взаимовыгодное сотрудничество, партнерство, как называется, чтобы оно приобрело реальные формы. Да, но при этом э, в этом соглашении, как бы, как бы, благодаря ну в этом соглашении, скажем, да, Трам, Трамп хочет, чтобы Украина вернула все те средства, которые были выделены Украине как без, бесповоротная, да, безоплатная помощь. При Нет, это не Я, никто это не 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 говорит. Это, Трамп сказал, значит, это он, он не сказал, что это в соглашении. Я не видел этого соглашения и никто не говорит, что это написано в соглашении. Я предполагаю, что президент Трамп Считая, что осуществляет такое взаимовыгодное партнерство, это сотрудничество, что американские компании, уплачивая налоги, фактически, фактически вернут те средства, которые были потрачены. Это не будет оформлено долгом Украины. И министр финансов американский это и говорит. Там нет ничего про, про долги, про кредиты, про долги. И э, это не будет записано, что выделенные 100 миллиардов Трамп называет там, 500 миллиардов, там, да, что они будут оформлены значит, в, качестве, в качестве долга. Этого, этого по крайней мере министр финансов этого не говорит. Я не видел документ еще раз, значит, я просто Но... вижу комментарии и вижу, э, вижу статью, даже его не комментарий, а статья небольшая статья, написана министром финансов для разъяснения позиции США. И там он подчеркивает, мы не будем владеть ресурсами, мы не будем э, никакие, не будет никакими долгами. Михаил Михайлович, ну это же соглашение, и если я сейчас не ошибаюсь, то как раз это же министр финансов говорит о том, что там нет гарантий безопасности для Украины. Собственно, это то, на чем настаивает президент Владимир Зеленский. Это отдельное соглашение. Оно не может быть в этом соглашении. Я согласен, что должно быть сделано одновременно. Потому что в Украине должны быть данные гарантии безопасности, это точно. Но это не обязательно, не обязательно, это не нужно делать в этом соглашении. Это хорошее экономическое, может быть, хорошим экономическим соглашением о партнерстве и так далее. А гарантия безопасности – это вопрос сегодняшнего дня. Это вопрос номер один. Но, как мы видим, президент США хочет это решать одновременно. Поэтому это нужно так и рассматривать, как одновременно, параллельно готовить два этих вопроса. Гарантия безопасности – самый главный вопрос сегодняшнего дня, самый главный. И ничего по этому поводу, пока реальных обсуждений и предложений, никто не сформулировал. Но Европа теперь тоже предлагает Украине тоже заключить подобное соглашение. Вот когда приезжали европейские лидеры на третью годовщину полномасштабного вторжения, да, вот с Урсовой фондерляй, также один из еврокомиссаров заявил о том, что как бы, Европа тоже может предложить нечто подобное. Тогда ну, пусть, вот. Пусть предложат, а что же. Я думаю, что просто для Украины важно, важно конечно, получить поддержку США. Европа и так едина. Слава богу, что Европа едина за исключением там двух, значит, да, двух стран, двух руководителей. Европа едина и приехав в годовщину вторжения, значит, они продемонстрировали солидарность и так далее, и так далее. Это на тот случай я так предполагаю, что если американцы вообще откажутся от Украины, то тогда европейцы с этим вопросом вступят. значит. Но рассматривать как конкуренцию это просто вредно даже. Украине угу. нужны Соединенные Штаты, Европе нужны Соединенные Штаты. Без, без США Украина не может и военным образом выдержать. Потому что нет ни снарядов в Европе в достаточном количестве, ни техники. Европа должна будет покупать. Американская помощь должна не сокращаться на уровне том, которым была при прежней администрации. А Европа должна это увеличить, консолидировав немедленно фонды и покупая дополнительное вооружение у США для поддержки Украины. Да, Михаил Михайлович, об этом говорил и глава нашей разведки Кирилл Буданов, о том, что мы не должны потерять такого стратегического и важного партнера, как Соединенные Штаты Америки. Но если так случится, мы рассматриваем самые разные да, сценарии. Вот что Соединенные Штаты Америки откажутся в дальнейшем как бы, помогать финансово Украине. Тогда как вы считаете, по вашему мнению, Европа возьмет на себя это время? Возьмет, да. Возьмет, просто это будет очень сложно. Европейцы быстро решения не принимают, и тем более там во многих странах выборы и так далее, правительство там формируется, где-то еще неустойчивая ситуации, поэтому это займет время. И я думаю, что если дойдет до того, что США откажутся вообще помогать Украине, то тогда хотя бы они должны будут согласиться с европейской, с Европой о том, что это сокращение будет плавным. Но ну, я да не надо сейчас рассматривать сценарий, потому что это... Mm -hmm мне кажется, это неправильно. Нужно стремиться э, сохранить отношения с США. Более того, я уверен, что э, через несколько месяцев Трамп поймет, что Путин не договороспособен. Вот это виляние Путина, затягивание времени, просто ничего не, не уступая и не не, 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 давая никакой сигналов о том, что он готов к переговорам, а просто это, сказать, слова пустые, я готов к переговорам, но ничего не, не дополняя этим. Значит, Трамп придет в ярость, и его, скажем так, черта характера как жесткого девелопера на жестком рынке Нью-Йорка, значит, эта струна такая в характер значит, сыграет, и тогда Трамп просто увеличит помощь Украине. Но для этого, для этого нужно, нужно все-таки внимательно отнестись к его предложениям по ресурсам, по будущему, потому что он хочет, если поддержать Украину, но хочет связать с успехом, э, экономическими успехами не только Украины, но и Соединенных Штатов, ну, осуществляет, как они называют, партнерство. То есть то, что Трамп говорит о том, что он, собственно, откладывает уже, как бы, завершение конфликта, он называет это войной, на год, да, сначала 24 часа, потом было 100 дней, теперь уже на год, это как раз понимание того, что Путин недоговороспособен? Это с этим связано? Ну, ну, пока Трамп ничего не говорит про год, значит, он говорит как можно быстрее, значит, да, это я говорю про год. Но я думаю, что как я предполагаю, что пройдет, пройдет 100 дней или там чуть больше, значит, я думаю, что вот к маю-июню, значит, Трамп поймет, что Путин недоговороспособен, и он поменяет свою позицию. Да, но ранее все-таки было заявление. Михаил Михайлович, давайте о переговорах в Ариаде. Известно, что президент Франции Эммануэль Макрон и, ну, был да, с визитом, а также ожидается визит из Стармера. СМИ сообщали о том, что якобы оба европейских лидера будут убеждать Соединенные Штаты Америки ну, не вести переговоры с Российской Федерацией в Ариаде. Тем не менее, мы видим, что как бы второй раунд по факту стартовал. То есть какое влияние, в принципе, Макрона и Стармера, и, в принципе, европейских лидеров на позицию Трампа вообще? Вот они имеют какое-то влияние, либо Трамп самостоятельно, скажем так, принимает все эти решения? Да нет, он принимает самостоятельно. Я думаю, что это бесперспективная значит, позиция уговаривать, что не ведите переговоры. Трамп выбрал свою линию, он ее, он ее будет продолжать. Я предполагаю, что это заманивание, то как я говорю, такое не лов... вы называете ловушкой, но это не ловушка, а заманивание, создание атмосферы, благоприятствия, чтобы... Это, ну, Путин сел за стол переговоров, чтобы усадить его рядом с Зеленским, значит, да. И поэтому, поэтому они эту линию выбрали. И, конечно, они хотят, чтобы Европа увеличила свою долю в поддержке Украины. Во-первых, на НАТО вообще финансирование по-прежнему 60% значит, бюджета НАТО – это бюджет, это деньги США. А фактически вес всей Европы с Великобританией и США примерно одинаково. Каждый, каждый создает примерно по 20% мирового ВВП. Поэтому по-прежнему Европа не дофинансирует военные расходы НАТО и свои, каждой страны. Поэтому, поэтому этот вопрос главный. Они должны этим сейчас заниматься. И, конечно, Европа понимала еще за полгода до выборов, предполагаю, что Трамп выиграет выборы и станет вновь президентом. И уже начали это, ну скажем так, в головах осознавать необходимость необходимости увеличения расходов. Многие страны уже приняли решение об увеличении военных расходов. И сейчас нужно, нужно в этой ситуации принимать быстрое решение и снимать все эти ограничения Европейского Союза, которые существуют, это и по дефициту бюджета, и по заимствованию, и быстро, быстрым образом создавать дополнительный фонд по поддержке Украины этим за счет этого фонда покупать в Америке оборудование и снаряды и давать это Украине, чтобы Украина э, выжила как минимум, а лучше еще увеличила свою позицию, чтобы можно было вести переговоры уже, ну, если не с позиции силы, то, по крайней мере, на равных с Путиным. Новый секретарь, говоря об этих переговорах, сказал, что как раз будет обсуждаться момент, в чем российская сторона может пойти на уступки, потому что он и ранее говорил, что обе стороны в этом соглашении должны пойти на уступки друг к другу. Но пока мы слышим только об уступках для Украины, Снова ну, вот такие отказ от НАТО, да, вот. А со стороны Российской Федерации, как вы считаете, сможет ли новая администрация додавить здесь российскую федерацию и в чем может заключаться, скажем так, уступки? Я считаю, что ни в чем не может надавить. Во-первых, нет инструмента, нет рычага давления. Нет рычага давления. Пока такого рычага давления нет. Поэтому никто, никакой Путин, никакие там его люди не собираются уступать ни в чем. Но для того, чтобы они начали уступать в чем-то, нужно создать рычаг давления. И нужно принудить, дать понять, что скоро у вас будут большие проблемы. В чем эти проблемы могут быть? Это проблемы на линии фронта, на фронте, и это проблема финансовая, потому что Путин это про деньги, у него все здесь лиц на деньгах. Помимо расходов на, на производство оборудования, там, самолетов, танков, боеприпасов и так далее, у него все воюющие люди, они все это все эти деньги. Они все больше и больше расходы растут. И расходы Путина военные растут. В этом году уже, видите, на войну он тратит уже 6,5% валового внутреннего продукта. Это уже большие деньги, это пока не катастрофа. Вот. А если, если создать ему проблемы финансовые, то он поймет, что к концу года он уже не сможет обеспечивать вот это состояние, которое у него есть сегодня. Как это можно сделать? Это снизить его доходы. Как снизить доходы? Это означает понизить цену мировую на нефть о чем Трамп говорил, и он хочет договориться с Саудовской Аравией, главной добывающей страной значит, на Ближнем Востоке, значит, да, об опеке. На, даже не в восторге от этой идеи, скажем так. Ну да, да. Вот. И второе, это значит заставить Путина увеличить расходы. Это означает, нужно помочь Украине, увеличить помощь Украине, чтобы у нее было не 100 миллиардов в год всех денег, украинских, европейских и американских. А Путин тратил 150 миллиардов в год на войну, а Украина 100. Чтобы у нее было как минимум 150, значит, тогда, чтобы не было, не было бы преимущества по Путину. То есть надо дать вооружение и количество вооружения, чтобы Украина смогла в том числе и заместить дефицит, дефицит, людского ресурса на фронте. Поэтому, поэтому это можно сделать. Почему я говорю, что к концу года соглашение с Путиным о мире вполне возможно, но уже это будет на справедливых условиях. Не на условиях Путина, как сегодня он хочет. И ничего наступать сегодня не собирается. Вот Трамп поймет через несколько месяцев, что Путин не договороспособен. И тогда примет противоположное решение. Сегодня решение не тратить деньги, а еще возвращать деньги потраченные. А он должен принять решение давать деньги для того, чтобы увеличить, увеличить возможности Украины для этих переговоров. Для этого Украина тоже должна создать ему какие-то приманки, ну, скажем так, привлекательные вещи, что, в принципе, вполне возможно, если правильно отработать это от этого соглашение по ресурсам. Михаил Михайлович, ну, имеется в виду, что Трамп даже недавно говорил о том, что он не исключает вероятности того, что Украина может вернуть часть своих территорий. Есть же Курская область. То, то есть, если создать все вот эти вот условия, о которых вы говорите, то тогда, тогда э, могли говорить об обмене территориями, да, и о том, что Украина может вернуть часть своих территорий в обмен на часть Курской области. Я думаю, что да, так, Путин, конечно, не, не хочет этого, но он не может освободить э, в сентябре месяце Курскую область, да, он обещал там за месяц, значит, как всегда, значит, да, обещает быстро, значит, ничего не происходит. Поэтому, безусловно, но это уже техника переговоров, это много может быть элементов, конечно, это... Теперь существует. Раньше все сомневались в том, что, значит, это было правильное решение украинских военных это сделать сегодня. Понятно, что вот они подош подходят к переговорам, и есть как бы, ну, небольшой пусть, но есть фактор там, обмена территорий, скажем, который может учитываться в переговорах. Но я, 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 еще раз я подчеркиваю, что в ближайшие месяцы я не верю и считаю это невозможным, какие-либо договоренности, потому что Путин ни на что сегодня не готов ни в чем уступать. Даже в остановке огня? Даже в остановке огня. Ему не нужна остановка огня. Основка огня, это означает, он будет перегруппироваться, значит, и там порядок наводить, значит, там, да, и Украина будет было, э, готовиться, значит, тоже э, отдых, передышка, получать больше вооружения и так далее. Он не хочет этого. Он хочет сегодня, как он говорит, полностью мирные соглашения на его условиях. Поэтому. Вы тоже сказали такую фразу «справедливый мир нужен», да, и президент наш Владимир Зеленский часто говорит, использует это, и в принципе наше военно-политическое руководство использует эту фразу «справедливый мир». А что такое вот в нынешних реалиях, скажем так, этот «справедливый мир», как вы, как вы считаете? Нет, но ну, «справедливый мир», значит, если по большому счету мы все это принимаем прекрасно, это восстановление полностью независимости территориальной целости Украины, безусловно, Украина решает, что она хочет хочет в ЕС, хочет в НАТО, хочет не вступает, хочет вступает и так далее. Это ее суверенное право. Я, конечно, освобождение всех территорий, это безусловно. Сегодня все понимают, и президент Зеленский это понимает, я думаю, все политики в Украине, и военные в Украине, все понимают, что невозможно этого достигнуть сразу. Поэтому все говорят о том, что вот фиксируем линию соприкосновения, а дальше работаем дипломатическим путем по возвращению и так далее, и так далее. Путин не вечен, и там можно уже думать о полностью решении этого вопроса. Но сегодня, безусловно, это гарантия безопасности первая, что если война прекращается, то есть гарантия того, что Путин завтра вновь ее не начнет, не возобновит опять. Поэтому совершенно правильно вопрос номер один. Я подчеркиваю, это вопрос номер один гарантии безопасности. Путин не собирается допускать каких-либо миротворцев значит, вдоль границы и так далее. Он об этом говорит, значит, и его люди об этом говорят каждый день. Поэтому, поэтому еще раз я Они говорю. Они уже не против, кстати, Михаил Михайлович, Они уже не против, да, возмещения европейского заявления. уже не против. Да нет, кто-то сделал заявление, кто, кто сказал, что не против? Я сейчас не помню, кто оно было, заявление о том, что они уже не против. Нет, все против. Против. И для них это просто ментально даже в этой ситуации, когда они сейчас они чувствуют себя, разговоре с позицией силы, для них ментально это просто неприемлемо. Поэтому пока это ничего такого близкого к этому и, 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 нет. Поэтому, поэтому сегодня, сегодня нет предметов для обсуждения техники, техники будущего, будущего соглашения. Мы можем обсуждать, что хотелось бы, но формально, в реальности, конечно, этого не будет принято. Когда мы говорим, собственно, о самом соглашении, да, о мире, о перемирении, каждый по-разному, скажем так, его называет, и уже будет известно уже в итоге, да, как, как это все правильно называть. Макрон говорит, что есть фактор, который не позволит Российской Федерации нарушить мирное, мирное соглашение. Он говорит, что в случае нарушения соглашения Россия вступит в конфликт со всеми странами, вовлеченными в мирный процесс. Это те условия, которых не было в мирных соглашениях по Донбассу в 2014 году. То есть, получается, если будет принимать Соединенные Штаты Америки, его ну, не знаю, там Великобритания, Франция, тогда получается автоматически эта война и с Соединенными Штатами, и тогда из НАТО, так? Это тогда есть такие... Это вот факты? серьезный разговор, это уже серьезный разговор, значит, да, это реальные предложения, которые должны обсуждаться. Надеюсь, что они обсуждаются. И Если они обсуждались в Вашингтоне, это правильно, это и нужно сегодня обсуждать. Потому И готовиться к реальному, к реальному, значит, соглашению с реальными условиями требовать от Путина, который... К концу года ослабеет и требовать от него именно этого. Сегодня нужно обеспечить поддержку Украины, чтобы Украина выжила эти месяцы. У Путина санкции, которые введены, только сейчас начали, так сказать, такой, аккуму, а, а, аккумулир, аккумулированный эффект начинает сейчас, значит, у него появляются большие проблемы и к концу года эти проблемы станут во весь рост, значит, поэтому нужно сейчас готовиться к реальным Условия, которые бы строили внутри Запада и США, и европейских партнеров по НАТО, какие-то требования будут. Если не вступление в НАТО, то какие? И поэтому я приветствую этот разговор о том, что вот такие так сказать, вот фразы, и может быть размещен без согласия Путина контингент значит, непосредственно в Украине, европейских государств, а лучше еще, что плюс к ним еще и американцы тоже присутствовали, это будут действительно гарантии безопасности. Альтернатива вступлению в НАТО ⁇ это войска на территории Украины.